Тематика столов первая. Суды и правоохранительные органы. Кто сидит за этими столами, пожалуйста, поднимите руки. Спасибо. Прошу пустить. Тематика столов вторая. Бизнес и власть. Коррупция в отношении между бизнесом и властью. Спасибо. Тематика номер три. Образование. Спасибо. Тематика номер четыре. Медицина. Здравоохранение. Спасибо. Тематика номер пять. Лично коммунальное хозяйство. 6, 7, 8, 9, Спасибо. 6, 2. Посмотрите, что написано на подписке на, на вашем столе. Это та сфера, коррупцию в которой мы сейчас будем обсуждать. Что конкретно, граждане, мы с вами можем сделать в самое ближайшее время для того, чтобы искоренить коррупцию в этой сфере. Не прокурор, я президент. И парламент и мэр города Харькова. Что мы с вами можем сделать в этой сфере? Как мы можем помочь? Как мы можем распознать и бороться? Все по очереди высказывают идеи. Хранитель стола эти идеи записывает. Поднимите, пожалуйста, руки. Кому понятно, что мы сейчас будем делать? Спасибо, опустите, пожалуйста. Кому непонятно, что мы будем делать? Хранитель стола объяснит. Вопрос. Что граждане в области могут сделать, объединившись вместе, чтобы преодолеть коррупцию в той сфере, которая у вас на подозрительной обозначена. 8 минут обсуждения и записывания идей. Пожалуйста, удачи! Это бизнес как таковой, это не обязательно бизнес, направленный на продажу. Это вот иби в паделе ола мака но на рака паделе ола мака но на рака паделе Кого волнує медицина здравоохраніння? Кого не волнують медицина, продовжують говоряти. Бажайте, дві минути. Ще раз нагадуються ідеї, що ми як громадяни можемо робити для того, щоб перешкоджати корупції в сфері медицини. Перша ідея. створювати сайти, які висвітлюють роботу врачей, як кейси позитивні та негативні, для того, щоб люди знали, які врачі вдаються до поганих практик лікування. Використання медицинського страхування. Ми вирішили, що страхування як механізм, який досить є структурований, може в принципі, запобігати корупції і тиснути на лікарів, оскільки там є фахівці, які власне контролюють якість надання медичних послуг і коректність взимання коштів. Громадські організації, які інформують пацієнтів про медичні права, про права пацієнтів і які захищають власне ці права. Нам треба поширювати саме громадську представленість, щоб можна було захищати свої права, в тому числі і в судах, проти медиків, які, власне, поводять себе некоректно. Це знов таки громадський моніторинг тендерів. Дуже багато, ви розумієте, корупції відбувається на етапі закупівель, на етапі конкурсних торгів і власне створення або існуючі громадські організації, які проводять приймають участь в тендерах і спостерігають для того, щоб там не було порушень. Ну і популяризація здорового образу життя. Ми вирішили, що що менше ми хворіємо, то менше можливості у лікарів брати з нас гроші. Відповідно, просування и популяризация здорового образа жизни, чтобы люди меньше хворіли, відповідно, меньше було підстав коррупции. корупції. Дякую. Дякую, аплодисменти. І без перерыви. давайте наступна група, будь ласка. Группа образования выделила ряд инструментов для того, чтобы бороться с коррупцией. Прежде всего, убрать как уже отжившее районо и горано. Это чисто совковая пережитая прошлого, убирает очень уже серьезную коррупционную составляющую. Далее, убрать любые наличные расчеты, любые наличные деньги из наших школ и вузов. Сделать правовые курсы для обучения родителей, для того, чтобы родители знали свои права и, соответственно, не поощряли коррупцию в учебных заведениях. Экзаменаторы и те, кто проводит обучение, должны разделены между собой. Те, кто учит, не должны принимать экзамены. Также наглядовые рады, создать наглядовые рады, которые будут наблюдать. Вот те, кто финансирует заведение, те должны наблюдать за учебным процессом. И интернет-платформа. Уже была когда-то такая интернет-платформа. То есть открытый ресурс, публичность – это великолепнейший инструмент борьбы с коррупцией. Интернет-платформа, куда будут выбрасываться все взяточники, коррупционные схемы, все проблемы в кузах, неважно, в вузах, в школах, в садах, где бы вот это было. Прекрасно, аплодисменты, пожалуйста. Бизнес и власть, следующий. Пожалуйста, бизнес и власть, только что были готовы. Пункт первый. Участвовать в громадских радах после того, как добьемся увеличения квот для бизнеса. Участвовать в прозорах для того, чтобы она не просто существовала, а была жизнеспособной. Самое простое это не платить взятки. Вроде простое, но при этом и самое сложное. Спасибо, аплодисменты. И следующий пункт. Правоохранительные органы. Работа секции судебные правоохранительные органы была достаточно плодотворной, многогранной. Сложно было избрать пять вопросов, поэтому мы обобщили наиболее важный наш взгляд. Итак, первое ⁇ это введение института независимого оценивания деятельности судей со стороны общественных организаций, как, того, как то предусматривает возможность закон о судоустройстве статуса судей. Второе предложение ⁇ это выборность судей. Ну, было еще прокуроров-шерифов и, прежде всего, отмена пожизненного назначения судей. Третье. Усиление ответственности коррупционеров на всех уровнях, сделать неотратимым наказание, потому что, по большому счету, никаких результативных э, э, результатов привлечений мы не видим, поэтому главное не, неотратимость наказания плюс от, отмена залога. Четвертое. Это... Люстрация, проведение все-таки люстрации То есть устранение должности тех негодяев, которые всем известны, но которые продолжают работать на своих местах И пятое, это убрать монополию адвокатов в судах Как это предусматривает нынешняя редакция Уголовно-процессуального кодекса То есть разрешить юристам, специалистам представительство интересов граждан суда Спасибо Спасибо, следующий Работа в секции земля и коммунальная собственность Пять предложений было сконцентрировано на пяти предложениях, то, что можно уже сделать, в принципе, за короткое время, и реально это сделать сейчас, через давление на власть различными методами. Итак, номер один. Открыть доступ к генеральному плану. Второе. Открытые реестры собственности коммунального имущества и земли. Третье. Изменить формат общественных слушаний. Четвертое. Электронные тендеры. Отстранить чиновников от принятия решений о закупках. Все должно происходить в электронную, машина должна выбирать. И пятое. Приватизация всей коммунальной собственности. Последняя группа. ЖКХ. Коррупция в ЖКХ. Для того, чтобы ее победить, мы нашей группой решили, что необходимо создание ОСМД для того, чтобы ликвидировать монополию на предоставление услуг, чтобы жильцы сами могли выбирать, кто будет им предоставлять услуги и, кон и контролировать качество. Требовать прозрачные тарифы для того, чтобы было ну, гласно открыто рассказаны э, тарифы их система ценообразования их и чтобы была проведена общественная экспертиза этих тарифов э, аудит поставщиков услуг на предмет того насколько эти услуги качественные насчет того насколько эффективно эти поставщики работают э, дальше открытые тендеры на предоставление услуг тут все понятно. Учет полученных услуг, у нас очень много услуг, без учета, сколько напишут, столько и заплатим. Необходима отчетность а, поквартально или помесячно о том, какие услуги нам предоставили. А, и воспитание, начиная с семьи и школы, и заканчивая а, просветительными программами для более взрослого населения. Спасибо большое. Спасибо. Хорошая работа. Много сделано. Результаты будут весомые. Мы заканчиваем работу в нашей интеллектуальной секции. И я прошу вас, или на первый этаж, где есть свободные места, или можно со стульями или без стульев на второй этаж. Спасибо всем большое. Ждите информацию электронной почты. До новых встреч.